Оплачивает ли ремонт по гарантии производитель? Сервис заинтересован в проведении любого вида работ, в том числе и проведении проверок и ремонта по гарантии. Мы получаем компенсацию от производителя за выполненные работы, а производитель нам предоставляет расходные материалы и детали, необходимые для ремонта. Мы заинтересованы провести проверку вашего автомобиля для выявления неисправностей, связанных с производственным недостатком, и устранить их, чтобы вы были довольны. Записывайтесь на проверку вашего гарантийного автомобиля в автоцентр «Сити Каширка».